соли. Мы не будем Ну соли. Не соли. Ну, не надо. Раз. И отваляем. Курута. Все. Я даю моего друга Глеба, он сейчас его выдержает. На так, Нет, на белорусский. Раскаленный, раскаленный склад

Это заправка любого Морепродукты. И погоняй, и oh, нет, сири, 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 сири. Серей, да? Серей, да? Будем да? Серей, да? будем. Криорский соус. Приуральский сос готовится: болгарский перец, помидоры, лук, сирих, овощей. Но ну, здесь добавляем бигней уксус. Бигний уксус добавляем для того, чтобы были маринованные. Потом уже через некоторое время можно доведен вот так красиво. можно здесь и что и что вида в принципе канапе можно делать все, что вы хотите все главное, что было красиво Видите, я даже этих блюда никогда не готовил грибу добавляем еще в этом креветке соус песто. То песто басилика, а? И добавляем соус песто морковь. Что они были разные. видите, да? Чем с... а они отличаются? Отличаются. По Во-первых, отличается светом, да? Но на вкус разный. Чем разница? Песто это классика. Василий, чеснок, петровый орех, пармезан, масло оливковое. Это классический. То же самое. Вместо Василий Медобрый, есть а мной, нет, мы добавляем здесь морковку. А здесь все. Просто придает другой цвет. Другой цвет и не надо кушать все равно. Потому что басилик и морковка разные вкусы. Можно делать и свеклой вместо морковки. Тогда получается. Правильно? У нас и гремешки уже готовы здесь. Которые мы сейчас будем здесь на гриле. Которые мистер Глеб жали на гриле сегодня. Вы видели, когда он жали на гриле? Да? Он вместе с Скажите, в домашних условиях это все можно готовить? Конечно, можно готовить. Не обязательно, что вы там на гриле. Можно его жарить на сковородке. А Нет проблем. Это же а не... Ничего не... Не помещает. тем более. Гребечки он... Давай. он быстро готовится. Он быстро готовится и его... Вы даже не после не обязательно. Хотите, можно его мариновать. Просто мариновать Лимонный сок. хорошо сейчас мы берем наши лепешки мексиканские майонез. Чем, Мы сегодня будем мещать Мексика, Европа и Япония. Мексика, потому что лепечки мексиканские. Мы будем добавлять сюда угря. Угорь. Все, что вы... Копченые, да? Конечно, а. вы копченые. Поэтому я говорю, что мы сегодня мешаем японское. Будем добавлять немножечко икра. И чаще они используются в японской кухне. Конечно, это часто используется в японской кухне. Как начали лепешки, чаще они используются всегда в мексиканской кухне. Да? Да. Мы добавим сюда Добавляем соль, песто морковное. Песто морковное. И нашу спарру. Спарру. Поэтому я сказал, это у нас... Спаржа была тоже вареная. Да, она была варёная. Поэтому я сказал, что сегодня у нас вечер. Япония, Мексика, Италия. Мексика, Италия. И немножечко город Ясногор. Ясногор. А, -а, а Перу я, конечно. Что? Вот. Получились мексиканские роллы. Мексиканские роли. видите Вот. Видите да? Это в лепешке тортили, да? Вот иначе. значит рию. Как вы думаете, в Мексике такой микс? В Мексике приветствует... такого блюда нету. Это я вот. Ну. ну. они там оценят это блюдо? Конечно, оценят, потому что я же сам латиноамериканец. И кто не любит Латин -американцы. Кати, нам надо сыр еще. Посмотрите. Поближе, особенно зерные молитвы вот эти части. Сыр нарезали, да? гауда. Гауда или маздан. Да? Или как бантик. Да? Мы берем и одеваем его. Видите? И здесь. Сегодня какой-то мутант. Не, баня, не? Ну, давно. Ужас. если здесь он не мешал. я сделаем вот так.